Вітаю тема актуального інтерв'ю сьогодні. Економічний прогноз для Дніпропетровщини. На ваше і наше запитання відповідатиме директор департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олег Кужман. Вітаю вас, Олеже Миколайович. Рада бачити. Пропоную розпочати наше спілкування з думки людей щодо основних проблем розвитку Дніпропетровщини. І давайте зараз послухаємо соцопитування. Будь ласка, давайте соцопитування. Начнем з дорог. Це просто ужас. Я недавно упала. На ровном практически месте. Дырка в асфальте возле люка на тротуаре. Поэтому я еще под этим впечатлением самое больное. Метро 30 лет не можем построить. Ремонтировать дороги. Хотя бы это. Хотя бы это с этого начала, да, потому что как бы областной город и сразу обращают внимание на... Дорогу тих, хто приїжджає сюди. ЖКХ дуже багато треба, тому що Тут просто все викрадено, все, що можна вкрасти, вже вкрали. Тому це треба просто мені здається, починати з нуля. Пусть обратіть увагу на дороги і на освіщення, тому що дуже багато вулиць тут темні. уліз демні. Я от откнулася зараз з моєю поламала ногу на повному обеспеченні больного. На повному 100%. За исключением специалиста, который ну, хирурга. Мое мнение, что если брать именно город Днепропетровск, то главное это транспортная проблема, это, во-первых, и решаться она должна не путем частных извозчиков маршруток, а развитием общественного транспорта. Как это сделано в городе Киеве, например. Промышленность, Создавать. производство. Создавать а? новые места. Картошка, чтобы не была такая дорогая. Сахарный был. 5 рублей, то есть 8 рублей, а 3 рубля, 4, потому что сахарные у нас в плантации есть. Экономика терпит крах. Все цены растут, растут, зарплаты не дают. Это первоочередная задача, потому что не будет мира на, на нашей земле, то никакая экономика не будет работать. Отже, наприкінці вересня Дніпропетровщина прийняла нову стратегію економічного розвитку на найближчі п'ять років. Отже, до 2020 року. Коли, коли і яких сподіваюся позитивних зручень чекати мешканцям нашого регіону? Ну ви бачите по питанням, В основному це всі питання, випросив зв'язані з економічної составляючись інфраструктурною. Безословно ми прийняли програму до 2020 года, мы рода. Ми її прийняли на Україні сьогодні. помогали нам ее разрабатывать канадские специалисты, они же э, и помогают разрабатывать программу стратегии Украины. Поэтому мы, наверное, впереди так сказать, в этом направлении. И очень много, ну, скажем так, новшеств, которые сегодня э, существуют в этой программе. Прежде всего, мы говорим сегодня вс всегда уже несколько лет о экономической составляющей и ро росте экономики. А теперь мы говорим, что получит каждый гражданин области сегодня вот как принято в Европе там допустим столько-то денежных ресурсов или такая-то заработная плата или такое-то количество услуг но у нас на душу населения а там на одного жителя больше uh -huh. so, конкретики там больше конкретики uh -huh. то есть чтобы вот люди задают вопросы они должны понимать сколько сегодня э, бюджет области и скажем так работа всех предприятий сферы услуг даст для каждого гражданина. Поэтому это основное множество, из которого, так сказать, мы исходим. И, в общем-то, стратегия и направлена на это, чтобы мы получили реальный эффект. Реального покращення життів. Зрозуміло. Нагадаю, наші журналісти вже за традицією вийшли на центральну площу Дніпропетровська з відкритим так званим мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий і по заданій тематиці поставити запитання. Давайте послухаємо, пропоную таку питання-відповідь, питання-відповідь схеми роботи. Будь ласка. Я вважаю, що треба розбудовувати обов'язково оборонну промисловість в нашої області. Тобто південний наш завод, який зараз виробляє двигуни, який зараз так само має контракти з тою самою Росією. Я вважаю, що від цього треба відмовитися і працювати з закордонними фірмами або якимось підприємцями. Якщо падимати економіку, значить треба запускати заводи. А самое главное заводы, это у нас два завода, которые должны работать по полной программе. 50 тысяч человек гуляют, вы понимаете? А это все восстановить очень тяжело. Ракеты делать, вы сами понимаете, а там нужны спецы. Отже, відбудова промисловості, запуск Південмашу, Машу, Южма... Юж КБ Південного і так далі. Ну, люди совершенно праві. Ви знаєте, що все-таки основні бюджетообразуючі підприємства сьогодні це підприємства промислового сектору. Если говорить сегодня о э, этих предприятиях, то да, в это время достаточно сложно, потому что э, все-таки предприятия были экспортно ориентированы сегодня на э, рынок СНГ или рынок Таможенного союза, как мы говорим. Поэтому, безусловно, нужен определенный переходный период. И все-таки с подписанием определенных соглашений с Европейским Союзом, mm -hmm. я думаю, что этот вопрос сдвинется. И уже на сегодня мы имеем, ну, скажем так, те, тот менеджмент предприятий, которые работают достаточно быстро и гибко, вот они уже, так сказать, получили порядка там, на 5%, увеличился объем именно, переориентировали свои Зам рынки. Да, mm -hmm. Совершенно верно. Переориентировали свои рынки на Евросоюз. И ну, потихонечку этот процесс начинает сдвигаться с места. Безусловно, у нас еще есть, ну, скажем так, те рынки, которые мы слабо осваивали, потому что если говорить о процентном отношении, то все-таки Россия или СНГ занимает 30% в общем объеме по всему объему экспорта промышленного, то есть нашей области. А, да. а если говорить о тех же странах ЕС, было до этого момента порядка 20% африка это порядка 10 процентов но америка совсем мизер то есть это полтора и другие страны полпроцента поэтому вот вот этот рынок 70 процентов всех остальных стран о которых мы сегодня говорим ну наверное еще так сказать не отработан нашими предприятиями им сложно потому что наша продукция сегодня с точки зрения там 20-летней кооперации была все-таки ориентирована и по стоимости, и по качеству, и по э, стандартам все-таки к бывшим странам СНГ. Поэтому сейчас нужно проходить и новую сертификацию, сейчас нужно... Э, приближаться к мировым стандартам, не только к европейским. Не зря придумали слово завоевать рынок. Завоевать доказать, рынок. Доказать, что мы там потребуем. Если мы говорим о том, что сегодня все предприятия государственных сегодня очень мало, в основном это частная форма собственности. Поэтому безусловно владельцам этих предприятий нужно сегодня думать, а не просто говорить о том, что сегодня так плохо или сегодня, так сказать виноваты ли администрация, или власть, им нужно думать о своем менеджменте и завоевывать рынок. Новые умовы для розыгрыша, будем сподеваться. Безусловно. Давайте Безусловно. наступное запитание послушаем. Зарплата, и зарплаты какие у людей? Мизерные. Люди не развиваются, все стоит, понимаете, разбития никакого нет. На что можно деньги выделять? Я думаю, что все-таки людям нужно какие-то финансы нормальные платить. Но метро вообще наша больная тема. Я думаю так, что Вже ж пора коли-небудь його наконець закінчити. Знаю, робота ведеться по підняттю заробітних плат губернатором Коломойським. І Про метро об этом расскажите? Ну, ну, безусловно. То есть, если говорить сегодня вообще о бюджете области, то мы являемся самодостаточными. И заработная плата у нас, в частности, в бюджетной сфере, платится совершенно вовремя и в полном объеме. И в том числе, я хочу сказать, о пенсионном фонде. Мы тоже зарабатываем на это определенные ресурсы. И нам хватает сегодня выплачивать пенсии не только своим жителям, а временно переселенным с восточной Зона, так сказать, так. зоны АТО. Поэтому то есть, мы еще, так сказать, сегодня обеспечиваем тех людей, которые... Приезжают к нам не по своей воле. А, а, то есть по заработной плате, по бюджетной сфере, еще раз подчеркиваю, никаких вопросов нет. Что касается сегодня заработной платы на крупных промышленных предприятиях, Игорь Валерьевич, порядка месяца назад было совещание с директорами крупных промышленных корпораций и особенно горно-обогатительного комплекса и металлургов, нефтехим, нефтехимиков и так далее. Поэтому эти предприятия сегодня уже подняли заработную плату на 10 при всех тех условиях сложных, которые сегодня существуют. Понимание есть, поэтому я думаю, что, так сказать, и люди, задающие вопросы, они совершенно правы, э, но, я говорю, понимание сегодня существует. Если говорить сегодня о метро, то э, вы знаете, что уже порядка, ну, наверное, полутора лет отрабатывается проект с европейским банком реконструкции и развития. Он уже подходит к своей окончательной стадии. И я думаю, что несмотря на опять Ця же, работа не, ну, не пропала совершенно. Она не только не остановилась, она сегодня продолжается и она уже подходит непосредственно к исполнительной, так сказать, части. Поэтому я думаю, что, так сказать, этот процесс в будущем году уже будет начат. После зимы, зимы Совершенно. Разумела. Давайте наступное запитание. Валузыка. Это должно быть действительно какие-то отчеты о том, какие какая сумма была собрана в бюджет, на что она была потрачена, и чтобы общественность могла как-то вносить свои коррективы. Если бы информация о бюджете области, города была более прозрачно где-то представлена, можно было бы об этом судить. А так. Это, наверное, те, про что вы сказали о разработке стратегии так экономичного развития Днепропетровщины, чтобы все люди понимали, на что вытрачается им же заработанные кошти. Скажу откровенно, губернаторам ставится задача полная прозрачность для общественности и населения. Поэтому открыты все сайты, и областного совета, и областной государственной администрации. Программу и стратегию, она достаточно объемная. Мы э, вывесили на эти сайты, э, и, пожалуйста, принимаем любые, это сказать, даже замечания, потому что, несмотря на то, что она разрабатывалась, и общественность в этом участвует, каждый человек может иметь полное право высказать свое мнение, если оно еще подтверждено, э, скажем так, э, реальностью. реальностью, то мы внесем любые изменения. Я думаю, депутаты нас поймут в этом направлении. И что касается бюджета, то же самое. Сегодня полная прозрачность. Мы начали сейчас процедуру, э, то, что больше всего тоже людей интересует, прозрачности тендеров, чтобы люди видели, куда идут сегодня денежные ресурсы их людей, которые платят сегодня налоги. Мы все, хотим сегодня посмотреть работу всех коммунальных предприятий любой формы, то есть ну, и областных, и городских, uh -huh. потому что они финансируются с бюджета и еще получают дополнительные источники дохода. Поэтому все... Все сегодня можно посмотреть, я никаких проблем не вижу. Если кто-то не увидит, приглашаем в гости покажем и расскажем. Есть телефон у вашего ведомства? Да, я там несколько телефонов угу, просто угу. потом угу. сейчас как бы уже угу. дадим. То, что сейчас происходит с долларом, сегодня ни в одном банке невозможно купить и, в общем-то, процветает и по сумасшедшему курсу. Минимум снять ограничения на покупку доллара. Потому что черный рынок процветает, можете сами обратить внимание. Проблема все Есть поторож. Хорошая поговорка, деньги любят тишину. Поэтому, безусловно, банковский сектор сегодня тоже. Речь даже не только о долларе, а о дешевом кредитном ресурсе. Тот, который сегодня нужен нашим предприятиям. Любым. Начиная от частного предпринимателя, заканчивая промышленным предприятием. И, безусловно, и когда существует курсовая разница, не, не каждый инвестор сегодня будет вкладывать ресурс в область, потому что есть определенные риски. Риски, ну, скажем так, финансовая система. Он любит… Любой бизнесмен, вложив ресурс, он должен просчитать, потому что, как бы, это нормальный… Разумеется, как минимум, что будет завтра. Что, да, что, что будет завтра. Поэтому, безусловно, я думаю, сейчас ситуация наладится, как бы, и ну что по, по другому по другому у нас как бы быть не может потому что мы пока сегодня если говорить об инвесторах не испугали именно Днепропетровская область несмотря на то что э, мы находимся близко к зоне так сказать боевых действий но инвестор от нас не ушел э, скажем так он пока смотрит на ситуацию если мы сегодня эту ситуацию сдержим я думаю что поток иностранных инвестиций не уменьшится и стабилизируется непосредственно валюта. Дай Боже. Давай ты наступное запитание. Конечно, нужно укладывать производство, чтобы у нас было свое производство. Наша Днепропетровская всегда ценилась. И чтобы давали дорогу предпринимателям, потому что в последнее время их чуть-чуть стали подзажимать. Как сейчас ситуация с малым и средним бизнесом? Про ну, промысловость малый, мы уже поговорили. Да, то есть малый и средний бизнес пока все равно занимает там маленькую часть в доходности бюджета всех уровней. Но а, наша основная задача, которую мы начнем, ну, несколько лет делаем, и сейчас тоже подходим уже к последнему этапу. Этим занимаются все города и районы и области. Это так называемые административные центры. Задача сегодня администрации. Человек или предприниматель пришел и получил все документы. Поэтому сейчас отрабатываем уже окончательно. Все центры существуют, уже их 35 по Днепропетровской области, админцентры. Уже найдено понимание между Министерством юстиции и миграционной службой. То есть нужно просто понять, что... Вот те администраторы, которые работают в этих админцентрах, они, наверное, ну, не имеют 7 образований разных направлений. Поэтому все-таки пока им будут помогать территориальные структуры, которые подчиняются нашим министерствам. И для этого, в общем-то, мы создаем и на будущее, я думаю, следующий год покажет, мы сделаем такой прототип, как это сделано в Грузии, угу. так называемого административного, единого административного центра в области. Чтобы все-таки и предприниматель, и человек, придя туда получил, быстрее отрыл, получил да. документы. Поэтому я думаю, что это пока нам не мешает сделать. Уже мы сделали, договорились непосредственно о финансировании этого мероприятия с Министерством финансов. Вопрос сейчас подыскивается соответствующее место, где это будет расположено. Я думаю, что уже будущий год покажет, так сказать, позитив. Заразумело. Наступное запытание Бласком. Конечно, медицина. Хотелось бы, чтобы привели в ее в порядок и чтобы достойную зарплату получали наши врачи. Знаете, один момент, который, наверное, не делался очень давно. Мы в области имеем ряд или большое количество программ по здравоохранению. Все они разные, все они с разными направлениями. А для того, чтобы люди реально видели отдачу, мы хотим оптимизировать все эти программы, чтобы человек, открыв, там компьютер, посмотрел, куда идут ресурсы, на койко-место или на э, аппарат МРТ. Поэтому, э, скорее всего, что будет по здравоохранению одна программа, а не 5, 10 mm -hmm. или 6. Точно так будет и по всем остальным — по спорту, по транспорту по экологии, по молодежи. То есть, чтобы люди. Одна областна была... программа с финансованием. Да, с каждым направлением. И... Как она будет называться? Здоровье, как уже так сказать, это медики подумают с наукой и назовут. Ну, чтобы человек открыл и видел, куда идут, куда идет ресурс. На какую больницу, на какое оборудование, на, как, на заработную плату. Потому что сегодня в количестве этих программ люди теряются. Они хотят видеть, правильно, человек пришел в больницу, он должен понимать. Результат. Видеть, так сказать, вот вам дан такой ресурс сегодня, куда вы используете. Я хочу получить соответствующее, так сказать, обслуживание на определенном уровне. Дай Боже. Наступное запытание, будь ласка. Скорее всего, это нужно сделать дороги, чтобы транспорт был нормальный, ходил у нас. Будут дороги, будет транспорт больше, наверное, будет больше порядка. Когда будут улучшены дороги, потому что на машинах невозможно ездить. Ну, Вопрос, как говорится, испокон веков называется, да? Все зависит от финансирования, поэтому сегодня, что касается областного бюджета, безусловно, выполняются все работы, которые предусмотрены. Что касается государственного и субвенций, безусловно, мы сегодня не имеем того ресурса, который бы хотелось. Ну, ну, зараз вино кельки да. Поэтому вина я понимаю, века. конечно, как бы актуальность этих вопросов, но есть более важные. Можете на таке ответить на такое вопрос? У этой новой стратегии экономического развития областей а, каким основным галузям наибольшую уважение? Ну, основное, так сказать, чтобы было людям понятно, мы вообще эту стратегию написали простым языком, чтобы любой человек ее прочитал, а не, так сказать, когда на второй странице уже начинаешь понимать, что ты уже не заумнячена. Не, не заумнячен, совершенно верно. Поэтому, прежде всего, экономические ну, скажем так, проблемы, которые у нас сегодня существуют. Мы называем это диверсификация экономики, а вообще по большому счету за счет малого бизнеса сегодня надо понимать, что промышленное предприятие все время мы на них не выедем. Но не выйдем. Мир устроен так, что сегодня все-таки малый и средний бизнес в европейских, в азиатских, в любых странах кормит основную часть экономики. Поэтому мы говорим о развитии э, все-таки малого и среднего бизнеса. И, и знаете, сегодня о податковых каникулах и о многих преференциях. Но сегодня сложное время. По Инновации. У нас очень много молодых людей, которые сегодня... Прекрасно занимаются IT-технологиями, мы их сегодня не замечаем. Поэтому это инновационное направление и развитие периферийных районов, потому что тоже, так сказать, у нас есть развитые сельские районы и города. И есть, безусловно, периферийные районы, которые сегодня датируются. Поэтому нужно понять, что там сегодня делать. Это первое. Второе сельские территории. У нас э, все сельские территории, земля распахана. В основном выращиваются зерновые культуры. И мы понимаем, что техника там достаточно серьезная, и людей работающих там очень мало. То есть в основном село начинает вымирать. Поэтому мы понимаем, что сегодня в процессе децентрализации нужна как бы сама стратегия построена уже на так сказать, вопросах децентрализации. Что нужно сегодня нас разделять какие-то какие, -то, какие -то мнимые границы, которые когда-то были там, в Советском Союзе разделены территориально. А общины существуют совершенно по-разному, потому что предприятие может находиться, там, платить налоги в одном районе, нанимать работников в другом uh -huh, uh -huh. и так далее. Поэтому вот этот процесс нужно предусмотреть экологическая энергетическая безопасность, отмечу, это энергоэффективность. Потому что во всех странах мира у нас сегодня в жилищно-коммунальном комплексе расходы энергетических ресурсов порядка в 2,5-3 раза больше, чем в любой стране Европы. Запредельные. Запредельные. То есть просто при том, при тех заработных платах и доходах населения реальных, которые есть, мы платим просто огромнейшие суммы. Поэтому сегодня мы выживем только тогда, когда четко поймем что нам необходима система, то есть программа, как мы ее назовем, то есть любая работа, только программ очень много, работа именно в направлении энергоэффективных технологий. То есть поэтому э, вот, вот это основная задача. Ну и человеческий капитал, потому что самое главное, наверное, в жизни любой страны — это человек. И человек должен понимать, какую зарплату он получает и что государство в него вкладывает. То есть это вот основные так сказать, стратегические задачи, которые... На А наприкінці собой. залишилася хвилинка до кінця відведеного часу. Чи маєте втішні прогнози на кінець цього року? Може, на початок наступного? Экономічні. А, а я, а кстати, вжиж. не пессимист. Поэтому <laughs> uh, мы имеем, uh, называем оптимистический и умеренный прогноз. Оптимистический — это когда мы сегодня uh, все-таки определим и лимиты на газ, и получим наше промышленное предприятие, получит соответствующие так сказать лимиты. То есть определим, какие предприятия все-таки э, будут развиваться и э, переориентируется на другие рынки сбыта. Внесем изменения в Конституцию, да, проводим децентрализацию. Совершенно верно. Есть, гроши на местах. Да. А что касается сегодня вообще цифр всех, то область совсем, так сказать, при нынешней ситуации, при там, внешнем враге, который у нас сегодня есть, мы занимаем первые места на Украине. Мы доноры. Мы 20% даем налога на прибыль и там, 10% даем НДС. И э, эта цифра все время увеличивается. Поэтому вопрос даже не в этом, сколько сьогодні при розгляді бюджету залишиться в області. Вот это це найголовніше вопрос. І сколько и пойдет будут на дорогі і медицині таводи дороги, і и медицина, і и и и и спорт и, Ах, будем и так будемо сподіватися. Я дуже дякую за конструктивну розмову. Спасибо Нагадаю, вам. це була програма інтерв'ю. Актуальна Гостем студії сьогодні був директор департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олег Кужман. Дякуємо за довіру. Дякуємо за увагу. Бережіть себе. Побачимось.